Якщо хтось може дозволити собі відпочинок увечері, тим більше у суботній вечір, то до першого дні телебачення це не має аніякого відношення. Адже саме сьогодні розважальний комплекс кешвіль святкує свій день народження, і звісно ж, ми запрошені. Невже за два роки можливо досягти успіху, такого, який має сьогодні Кешвіль. адже майже 300 постійних відвідувачів це повірте, чимало. Я, конечно же, хочу поздравить клуб с днем рождения, потому что все-таки э, такого клуба пока еще в нашем городе не было. Какие достижения были за эти два года и что нового вы показали нашему городу и нашей молодежи, э, нашим непрозержинским жителям? Ну, во-первых, Лер, спасибо за поздравления. Я бы хотела сказать, что самое большое наше достижение – это те люди, которые сегодня в зале. Это те гости, которых мы безумно рады видеть не только в сегодняшний вечер, а каждую субботу, каждую пятницу, каждое воскресенье. Мы очень дорожим своими друзьями, мы любим их, мы их ценим. Ну и стараемся, конечно, удивлять их каждый раз с какими-то подарками, сюрпризами. А сюрпризів за ці два роки дійсно було багато. Майже усі найкращі гурти міста Дніпропетровськ дарували гарний настрій гостям розважального комплексу. Нерідкість у кешвілі і різноманітні конкурси із цінними подарунками. Та неабиякої популярності набули аукціони. У нас є люди, які просто щасливі купити... Какую-то безділушку за очень приличные деньги дії тим самим доставить удовольствие собі, порадувати друзей, які рядом с ними отдыхают. Якісне світлове та звукове обладнання це також один із значних внесків за для комфортного відпочинку своїх гостей. І звісно ж, у свій день народження Кешвір зробив незабутній подарунок усім, хто прийшов на свято у виступ поп гурту паранормальних. Спасибо, клубу А пока мы здесь были, а мы здесь были, поверьте, немало, мы смогли понять, нам достаточно было вот этого немало времени, потому что понять, что это не клуб, а целое семейство. Мы уже поняли, что здесь находят постоянные люди, которые привыкли видеть этих постоянных барменов, пить постоянные коктейли и танцевать под любимую постоянную музыку. И сегодня мы, группа паранормальных, решили, блин, нарушить ваше постоянство. Мы, конечно, извиняемся. На сьокі вас приєс група Паранормальне. Так, так, навіть Аня і Ваня, саме так звати учасників відомого гурту, помітили вогники в очах постійних відвідувачів клубу, і у той вечір їм таки вдалося розпалити справжнє полум'я у кожному серці. Особливий подарунок і не даремно саме паранормальних. Адже за два роки кешвіль можна назвати більше, ніж просто нормальним клубом. Він про праву може претендувати на звання найкращого розважального комплексу Дніпродзержинська. А вечір продовжувався та дарував незабутній настрій. Ну і як очікувалося, учасники пари нормальних виявилися дійсно відвертими, нормальними та із неабияким почуттям гумору. До речі, усі пісні були виконані наживо. Ми насправді цим відрізняємось від нікіти інших мом'юзівських проектів. Вот, да ми сьогодні хотіли показати номер, а, називається мініатюри Нікіта на концерті. Чому ж не показали? Може, нам покажети? Ну да, покажемо без питань. Тось. Іван, не дивлячись на свій вік, має чимало регалій. Два перших розряди з плавання та легкої атлетики, а також кандидат у майстри спорту із парусного спорту та бальних танців, але чомусь обрав для себе зовсім інший музичний шлях. Ну, знаєш, в принципі, в житті колись стає така. Точка, відправний пункт, коли ти розумієш, що все те, що було до цього, це було хобі і на рівні хобі, навіть якщо ти маєш якісь регалії і все інше. А те, що у тебе справді співає душа, і ти це відчуваєш, навіть коли ти там їдеш на яхті, і ти точніше йдеш на яхті. Е, коли ти там пливеш трота, -та, у тебе в музику завжди лунає якась музика, і ти не можеш без цього. і ти реально потрібен, ти повинен себе реалізувати. Я сам тому вирішив, нахрін все. я буду спевать. И еще трохи гарного настрою. Самое скандальное поздравление для Кэшвеля. Да? Ну, баха. Три, четыре. Скандал во время рекламы. Спаси меня, мама. Какая самбука не спасает ни грам? Ну же, меня.

свои два рока, разважальный комплекс Кешель, прямая привитания от своих постельных и новых видоведов. Два года мы уже здесь присутствуем. Уже два года. То есть, в принципе, с начала открытия клуба да, мы сюда да, пришли да. и на, постоянно... На открытии не были, но постоянно два года мы здесь. Очень нравится, очень замечательно. Замечательные люди, замечательное обслуживание, диджеи, хозяйка, просто все здорово. В общем, всего самого наилучшего и чтобы клуб процветал, процветал и процветал. Чтобы еще было два года много-много-много раз. С днем рождения. С рождения клубу. Два года, да, если взять человека, то в два года он фактически еще почти белый лист, только не начатый, да, и родители его, собственно, формируют. А, а Кэшвиль как вы знаете, клуб достаточно неплохой, и они стремительно, стремительно развивались. То есть я был изначально на открытии этого заведения и являюсь его частным гостем. Желаю этому заведению только процветания и развития, хотя сейчас в стране тяжелые времена, но верю в то, что все будет только лучше, и заведение будет только... Есть куда развиваться, есть куда идти вперед. Пожалуйста, вы из нашего города? Нет. Нет, а откуда, если не секрет? Я из Киева. Из Киева, то есть а, годовщина Кешуэля таки заставила вас из Киева приехать сюда? Я люблю это заведение. Кешуэля это наш большой дом, в котором мы собираемся на выходных, каждый выходные. здесь все друзья, все мы друг друга знаем, и хочу пожелать Кэшелю побольше таких друзей, как мы, побольше клиентов, побольше выступлений, знаменитостей и удачи им во всем и всего наилучшего. Мы думали, Кэшель такой клуб, который, ну, как бы должны люди петь под фонограмму. Все-таки клубная программа, всегда люди поют под фонограмму. А сегодня так получилось, что действительно люди талантливые и пели вживую. Было всем очень приятно. Очень красивое шоу. Вообще просто обалдеть. Самый гламурный клуб. Что можно еще сказать? Просто супер. Вот да, да, да. для гламурной публики, для гламурных людей просто бомба. Успехов и процветания, всего самого хорошего. Очень хорошее заведение. Всегда развлекательные программы, очень приятные. Всегда весело. Хочется каждый выходной проводить именно здесь, а не где-то. И молодцы организаторы. Нам всегда приятно, и мы приходим только сюда. Сюда приходишь, чувствуешь себя как дома. Персонал отличный, обслуживает великолепно. Чувствуешь себя, ну правда, как дома. Фактически второй дом, да? Да, фактически второй дом. Как тебе сегодняшний подарок паранормальных? Нормальный подарок? Это супер, нет, отлично. Правда, все классно организовано, все очень классно. Они хорошо исполняют, то есть вживую. Это было неожиданно, правда. Очень приятно. И хотелось бы пожелать Кешвилю, конечно, дальше процветания и не только таких гостей, а выше и выше и выше. Ну и самое главное, я бы, конечно, хотела поздравить их с этим праздником, сказать им огромное спасибо нашим гостям за то, что они разделяют наш, нашу радость. Сказать спасибо своему коллективу, которые работают здесь с самого начала. Я их ужасно люблю. И желаю, чтобы вот такие интересные вечера были почаще. Не буду раскрывать тайну, но следующий подарок не за горами. Могу сказать, что на сегодняшний день Кэшвиль это полный комплекс услуг. Это и банкеты, это свадьбы, это детские праздники. Совсем скоро, буквально в первых числах июня, летняя площадка тоже у нас. И мы мы даже... И мы будем работать каждый день для того, чтобы каждый день иметь возможность общаться с нашими друзьями, видеть их почаще, а не только четыре раза в неделю, как это было раньше. Я думаю, что если на два года э, есть пара нормальных, то на пять лет, может быть, будет э, сама Мадонна? Ну да, может быть, что-то пятизвездочное. Отже, виступ мегапопулярного гурту паранормальних смачнющий торт, а також нескінченні враження та емоції сьогодні дарував і буде дарувати ще багато років своїм відвідувачам. Розважальний комплекс І із днем народження тебе. Валерія Целікова, Сергій Кисель для новин. Першого Дніпродзержинського.